Всем привет, добро пожаловать на мой канал! Сегодня я хочу с вами поделиться очень вкусным и интересным рецептом. Это лаваш с начинкой сочной, ароматной, вкусной, которая запеченная все это вместе в духовке. Получается очень вкусно. Давайте готовить! Для начала нужно подготовить вот такую круглую форму для запекания. Итак, берем лаваш. У меня лаваш со шпинатами и петрушкой. Раскладываем его вот так хорошо. Этот потом остаток, который вот лаваш у нас остается за бортиком, мы его будем заворачивать вовнутрь. Так, вернее, сверху накрывать. Итак, вот. Низ у нас готовый. И теперь пока что можем отставить в сторону и подготовить дальше ингредиенты. У меня есть вот такой сыр твердый. Значит, я его натираю. Готово. Вот. Так, есть. Его распределяем на две части. Первая у нас половинка пойдет вниз лаваша. Вот так формочку нашу выкладываем это все распределяем так а этот будет сверху пока что в сторону берем куриное филе и режем на маленькие кусочки можно взять еще колбасу например если у вас нету филешки и режем меленько меленько чтобы оно прожарилось в духовочке пропеклось можно порезать на кубики, на полосочки, это там без разницы. Вот так, этого будет достаточно. Выкладываем и солим, перчи, распределяем, вот так. И теперь соль, перец или можно ваши любимые специи. У меня это будет соль черный перец молотый и можно взять любую специю до курицы. Так, готово. Дальше берем вот такие помидорки черри и разрезаем пополам. Можно взять обыкновенный томат, если нету черри, без разницы. Главное добавить томатный такой вкус. Так. И закидываем это все. Вот так. Какая красота. Берем грибы, у меня вот два таких больших, и нарезаем. На мое количество этого будет достаточно, они большие. Я буду нарезать вот такими тоненькими кружочками. Вот такие слайсики. Я люблю грибы, поэтому обожаю. И в этом рецепте они будут как раз в тему. Так, раскладываю пока что. Видите, сколько. Ну, надо же учитывать и тот факт, что они еще ужарятся, прижарятся. Вот. Вот так. Не жалеем. Так. Можно подсолить этот ряд и потом сверху выложить еще второй. Подсолим хорошо. Вот так. Нарезаем этот. Смотрите, какой огромный. Вот это слайсы, класс. Так, вы можете кубиком, как вам удобно. Тут главное рецепт. Вот. Добавляем курицу, которая осталась. Первый, значит, слой у нас шла там курица на сыре. Это вот то, что осталось от нее. Вот, вот так. Будет еще и сверху носку. Вот так. Теперь посолим и поперчим. Так, хорошенечко. И перец черный. Выкладываем остальные грибы. Вот какая красота получается. Вот так. Приминаем, не боимся. Вот так все хорошо укладываем. Так, есть. Добавляем 4 яйца вот таких куриные среднего размера. И сверху подсолим немножко. Вот так. Добавим еще вот такую зелень. У меня здесь укроп и зеленый лук. Вы можете еще добавить петрушку по желанию. Я ее просто не сильно люблю. Итак, нарезаем это все. И украшаем сверху, посыпаем обильно, так все такое зеленое в красивых таких тонах, красках. Вы можете, я же говорю, использовать и обычный лаваш, будет вкусно. Вот такая получается зеленушка, вкусно все и полезно. Посыпаем. Так, красота распределяем. Так, есть. И теперь, помните, я вам говорила, чтобы оставить вторую часть сыра, она нам сейчас понадобится. Хорошо, вот так засыпаем это все, укладываем. Так, вот так, можно немного и придавить. Вот, все хорошо, как получается. И теперь лаваш заворачиваем аккуратно. Вот так. Вот, вот такая будет красота. Так, все. Вот, готово. И отправляем в духовку, значит, на 180 градусов, 40 минут. А там смотрите по готовности. Главное, чтобы курица приготовилась. За это вот не переживайте, оно все уляжется и будет вкусно. Отправляем в духовку. Достаем из духовки, посмотрите, как хорошо подзолотился лаваш, все приготовлено. Теперь можно открывать аккуратно, доставать и переворачивать вот этим хрумтящим вниз можно. И порционно разрезать, как тортик на кусочки, и раздавать это всем, да, как порция. Но я сейчас Пускай немного подостынет, я аккуратно достану и покажу вам, как в разрезе. И попробую и скажу свое мнение. Смотрите, какая получается вкуснота. Все приготовилось, как все красиво выглядит. Вкусно, аппетитно, сочно. Сыр как расплавился. Вообще класс. Ну что, у меня уже бегут селюнки. Давайте пробовать. Класс. Это очень вкусно. М -м, так, раскрываем. Сейчас вам покажу, как внутри все. О, класс. Сыр. Смотрите, как тянется сыр. М -м, супер. Грибочки. Так, попробуем. Супер. Как это вкусно. И по соли вообще класс. Смотрите. Это мне сейчас мясо попалось. Класс. Очень вкусно. Вообще. очень вкусно с колбасой конечно будет вкусно но не так как с мясом М -м -м -м. класс получились такие чипсики Грибочек. это очень вкусно зелень вот смотрите класс смотрите М -м -м -м. вообще супер вам видно <laughs> Жалко, камера не передает вкус. Вообще классно. Это очень вкусно. Не могу остановиться. Вот, красота. Да, по соли специям. Может, кому-то покажется, что много специй, соли, но нет. Оно, понимаете, грибы даст сок. И получится так, что просто надо чуть-чуть больше соли, поверьте. больше соли, чем вы привыкли обычно солить, да? Это очень вкусно, смотрите, но ну, я же не вру, все сочно и курица приготовлена, вот, посмотрите. Может кому-то покажется, что нет, приготовлена. М -м -м, класс, это очень вкусно. И последнее, помидорки. М -м -м. Очень вкусно, у меня слюнки бегут. Готовится легко и быстро. Спасибо вам за просмотр, обязательно подписывайтесь и ставьте лайки, мне будет очень приятно. Всем пока!